Доброго всім вечора. Тиждень минув. Ми знову в ефірі у студії Катерина Ракова. Говоримо про футбол і не тільки. І хто б знав, що воно так буде, попсували нерви гравці Луганської зорі місцевим вболівальникам. Хоча розпочалися футбольні вихідні з перемоги. Молодіжка Луганської зорі у проти київського арсеналу поступалася 0-2, але таки змогла вирвати перемогу. Хапалися за голову вболівальники молодіжки зорі, коли Микола Вечурко за арсеналу заколотив другий м'яч у ворота Ігоря Левченка. Рахунок на табло у першому таймі показував 0-2. Підопічні Володимира Мікітіна програвали, хоча шанси, аби відігратись, мали. Та м'яч летіти у ворота кананірів не хотів. Виправив ситуацію лише під завісу першої 45 п'яти хвилинки капітан Зорі Артем Гордієнко, який після подачі кутового зміг скоротити різницю у рахунку. Після перерви господарі заграли впевненіше, як результат – два забитих м'ячі. Спочатку Микита кислий, кисли, а згодами семен жари подарували чисельним болівальникам перемогу. 3-2. переможний характер молоді з зорі заслуговує аплодисментів. У неділю ввечері всі сподівалися на приблизно такий же розвиток подій, і ніхто не може сказати, що воно так не могло бути. Статистика також була на боці Луганчан: 12 кутових проти 4 у гостей зі столиці та вдвічі більше ударів. А ось інший бік статистики говорить зовсім інше: арсенал отримує першу перемогу, луганчани вперше втрачають очки у турнірній таблиці. Малий Марон не пропускає жодної гри улюбленої команди. Не дивлячись на пізню годину, на матч з арсеналом прийшов теж. Пояснює, чому футбол важливіший за інші забавки. Мені подобається, що наші побіждають, що ми них граємо. Не святкував, а прийшов на стадіон і цей колишній моряк. Для нього у гра зорі свято. Разом з товаришами чекає на матч і пророкує. Такими темпами грати чорно-білим у Європі. І заря 9 очей святоє да. сьогодні. Да. сьогодні, сьогодні да. Це ну, і виходить на перше місце. А може і на перше. Да. Гарний настрій перед матчем був і у Юрія Сіпунова. Заваром говорю, як зіграємо. Сіпунов, заря моя любов, я не сумніваюся в зарі. Піднес настрій болівальників зорі зник вже у перші 20 хвилин. Три удари, по воротам від канонірів і три голи. І це у першому таймі. Зоря за три хвилини від шоку відійшла та голзаки забила. І значився, поки кращий бомбардир команди Іля Галюза. Побігши в атаку, Луганчани мали ще кілька моментів. Та спіймавши кураж, ворота Юрій Паньків, команду рятував. Сопернику не вдавалося давалося в принципі. ми зразу ж ці три м'яча Там перший. минуты матча. Поэтому и это определило, в принципе, ход матча и видение матча. Другой вопрос, что мы, значит, безосновательно очень много мечей теряли в центре. И получали атаки, соперник нас отжал, и за счет стандартных положений мощности, при стандартных положениях мощные игроки, скажем, им имел преимущество. У другому таймі господарі демонстрували швидку комбінаційну гру і майже не затримувалися у центральній частині поля. Проте голів у матчі більше не забивали. 20 минут перших, звісно. Я не можу сказати, що провал. Просто в першому таймі три удари поворотом, три м'яча, навіть не удари, не зрозуміло. Бувають і такі ігри, обидно, досадно. Но я вважаю, що виглядали достойно. пытались отыграться, пытались спасти игру, где-то не повезло. Я честно скажу, в раздевалке пожал всем ребятам руку, поблагодарил. Ну, сегодня не наш день, всю вину беру на себя, значит, где-то я просчитался, где-то нужно какие-то вводить уже корректировки, где-то освежать, может быть, состав. Дмитра Козаченка звинувачувати усіх трьох пропущених м'ячах не треба, каже Вернедуб, і пообіцяв на західну Україну договорили поїдуть виключно за трьома очками. Після гри Луганчан чекали вболівальники, аби подякувати за самовіддачу. І між собою говорили про слова тренера, з якими повністю погоджувались. Игрой доволен, а счетом, а результатом недоволен. Вот сегодня тот день, и ну, я так для себя беру и считаю. Просто мы не имели права это арсеналу сегодня проигрывать. Ну, значит, на их стороне был Бог сегодня. Навіть якщо ви не ходите на футбол, то не слідкуєте за виступами луганського зорі, мого співрозмовника. Ви знаєте точно, бо він один з символів луганського футболу. Його рік чекала, вся наша редакція. До речі, саме з ним я записувала своє перше в житті інтерв'ю. З того часу пройшло три роки. Він підстригся, вдягнув капітанську пов'язку та почав забивати. Пані та панове, Микита Каменюка сьогодні гість нашої студії. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну от я вас дуже рада. бачити. в прошлом году. Я міст... вас тоже. В прошлом году вы не давали интервью, с чем это было связано? Ну, были неудачные выступления команды, и было очень много сказано. В начале чемпионата были громкие заявления сделаны как нашими руководителями, так и игроками, и мной, в частности. И поэтому пришло время э, уже доказать это на деле. И поэтому как бы, решил взять паузу, не общаться с прессой. И пока не выполним задачу. Ну, вы в первый раз в карьере практиковали подобное? Да. Насколько это помогло? Ну, если выполнили задачу, если, если дало результат, значит, помогло. Раз уже заговорили о про, то, что было в прошлом году, вы для себя сделали выводы, что было в команде такого, чтобы не, не повторить его опять, чтобы был результат? Э, ну, конечно, выводы сделал я лично для себя, как нужно как бы, играть. И мне кажется, что все равно какая-то обреченность была у нас. Ну, пропускали, если пер, пропускали первый гол, то нам было очень тяжело сравнять, не говоря уже о победе, чтобы выиграть. Это причина была в психологии или в наличии игроков? Я думаю, в психологии больше всего. Первую игру там мы вроде начали неплохо, что чем мы э, Добились двух побед, взяли еще очко, там семь очков у нас было в начале чемпионата. И, как бы, Само самоуспокоение было. И потом одну игру проиграли, вторую, третью, и оно как пошло как снежный ком уже, и было тяжело, потому что было много молодых игроков, уже как бы тяжело было держать ситуацию под контролем. Ну вы читаете интернет, читаете то, что пишут о вас? Да, читаю. Вы наверняка тогда знаете о том, что когда вы перестали давать интервью, начали говорить о вашей, скажем так, звездной болезни. Ну, это как бы люди, которые так говорят, не знают меня как человека. Вы сильно переживаете из-за того, что написано, если читаете какие-то негативные отзывы? Я просто пытаюсь сделать выводы из этого, ну, положительные для себя. В каждом негативной, негативной статье, негативном отзыве есть какой-то положительный момент для меня. Это не первое было, нож, ну, скажем так, множество Новый ваш имидж, опять-таки, это был на фарт? Да нет, я просто уже давно очень сильно хотел подстричься, потому что ну, как бы уже пришло время. И поэтому можно сказать, что где-то оно и повлияло, может, психологически на меня тоже. Ну, ваша прическа стала, опять-таки, одним из символов новой зари. Я вот просто помню матч против Карпат, когда вы вышли, вы вышли совсем, как по мне, совсем другим Никита Каменюку. Таким, каким хотят видеть вас болельщики. Уверены в себе, вы забивали, вы были лидер. Что, как так случилось, собственно говоря? Из-за чего вот такие перемены? Ну, у нас просто не было другого выхода у команды. Нам только нужна была победа, и поэтому... Ну, я лично не думал о обороне, не думал, как нам ну, как бы не пропустить, я думал, как можно больше забить голов. С точки, с точки команды. С точки, зрения, с точки зрения команды, с да. точки зрения лично вас. Да ну я не могу сказать, что я как бы и, и без этой прически точно так же старался играть ну, как бы агрессивно на поле. Быть, ну, как... Но вы были менее заметны в с других играх. Ну просто холодно было, голова белая была, поэтому. Поэтому был заметен, наверное. Вас не отягощает быть лидером? Да нет. Как это отягощает, но. Ну, с вас да. больше спрос вдвойне. Там с каждого человека в команде спрос. У нас 11 человек играют в футбол на поле, выходит. И поэтому как бы лидер не лидер. Но... Я не могу сказать, что я там один лидер на поле. У нас как бы есть команда, и все стараются какую-то лепту внести свою победы. Что изменилось с того времени, когда водили капитанскую повязку? Ну, для меня это гордость большая и честь. Я мечтал об этом, когда занимался в детской школе. И ну, у меня была такая мечта, чтобы быть играть в «Заре» и быть капитаном этой команды. Но вы ведь еще в детской юношеской школе, если я не ошибаюсь, вы уже были капитаном. Да, да. да. Меня тренер назначил, тоже был капитаном. Ну, да, это ответственность, конечно. У команды растет результат, соответственно, растет и спрос. Из игроков в том числе, э, возможно, не знаю, заметили вы или нет, растет уровень критики, опять-таки. То есть говорят о том, что хочется каждый раз больше, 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 больше. Вас часто критикуют. Критикуют, опять-таки, не говорю о средствах массовой информации. Болельщики, тренера, близкие. Наоборот, мне кажется, что сейчас больше положительных эмоций, положительных отзывов о команде. Как из пресс, как и болельщики говорят, как и ну, тренера. Видно, что команда растет и ну, добивается чего-то положительных результатов, положительные сдвиги. Конечно, очень э, легче забраться, ну, как бы выставить себе планку, чем ее удержать. И мы поэтому будем стараться не подводить болельщиков, не подводить наш тренерский штаб. Планка для Луганской зари в этом сезоне. Какова она? но ну, президент поставил задачу лиги Европы, мы будем стараться как бы ее выполнить, но э, мне кажется, что все равно нужно сначала стать командой э, серенечком. Слушай, ну если смотреть объективно, насколько Заре нужна Европа? Ну это, мне кажется сложный вопрос именно как для меня как для игрока ну, понятное дело что я как игрок выхожу и хочу добиться максимума на поле а готова ли инфраструктура готова ли клуб это уже не мне судить я не знаю это должны и... уже мне кажется руководители осознавать ну команда готова играть в Лиге команда Европа. хочет этого угу. не хочет бороться за выживание Зря стартовала в этом сезоне успешно. Мы заговорили за прошлый год, тоже был успешный старт. Опять-таки, две победы, один проигрыш, шесть очков в турнирной таблице. Не расслабило ли это вот, перед игрой с «Арсеналом», не сыграла ли злую шутку с Я командой? Я думаю, нет. Наоборот, еще ну, как бы мы подняли планку, эту и должны были ну, как бы в этой игре продемонстрировать, что мы не просто так набрали эти шесть очков. Но где-то нам не повезло, где-то не забили моменты, сразу пропустили три гола, и очень тяжело при счете 0-3 уже на 20-й минуте отыгрываться. Допустили ошибки, такие ну, как бы вся команда допустила ошибки. Слушай, но ну, тем не менее отыгрываться у вас очень хорошо получается, Даря очень давно, как немногие команды демонстрируют тот характер, пропуская три мяча в первом тайме. Ну, если бы мы отыгрались, можно было говорить о каком-то характере, о какой то Положительного двигателя. Так мы не забили и проиграли эту игру. Слушайте, а чего тогда не хватило? Собственно говоря, были ведь моменты. Ведь переигрывали же арсенал. Не хватило, мне кажется, холоднокровия последнего паса. Угу. Последнего заключительного удара. О таких играх говорят, в принципе, что это был вот ну, не день команды. Фарт много играет или нет в футболе? Конечно. Очень много. Ну, я могу сказать, что я понимаю, что чувствует металлург несколько когда мы на выезде их обыграли 2-1. То есть нам как бы немножко где-то улыбнулась удача в этой игре. Улыбнулась удача Арсенал. Ну согласитесь с тем, что игра с Арсеналом это зеркальное отражение игры с Металлургом. По сути это дело получается. Металлург опять-таки доминировал. Ну можно сказать и так. Да. Что вы в раздевалке говорили, что-то ребятам после, после пропущенных трех мячей или на поле поддерживали? Ну, конечно, все друг друга старались поддержать, не обращали, ну, как бы это уже что случилось, то случилось. Уже, ну, как бы да, проигрывали, да, пропустили три мяча, да, проигрываем, но нужно выходить на поле и доказывать, что это все стечение обстоятельств. Слушайте, а неуверенная игра вратаря влияет на игру команды? Да, я не могу сказать, что Дима сыграл неуверенно. Просто я же говорю, что это стечение обстоятельств, что получилось. Вы по-капитански очень говорите. Есть команды, которые для... выиграть у которых для вас принципиально? Ну, для меня принципиальная игра с Мариуполем, с Ильичовцем, потому что я как бы там был, играл, я знаю много людей там, много футболистов, и для меня это принципиально. Это не мешает выходить и показывать максимум на поле вот с психологической точки зрения? Не перегорает? Ну, нет, нет наоборот это заводит. Я, ну, как бы... Такой человек, что мне это не мешает. Как вы настраиваетесь на игру? Вот главное правила подготовки капитана Луганской зрения, это каменюки. Это какие правила? Как обычно, как все люди, все футболисты. Никаких, наверное, секретов нет. Все. Точно так же стараемся накопить больше сил на игру оставить. Одни не разговаривают по телефону, вторые читают книги, третьи слушают музыку. Что делаете вы? Отдыхаю. Можно больше лежу перед игрой. В этом сезоне заговорили о том, и во второй части прошлого сезона заговорили о том, что ваша хорошая игра, которая уровень, которая повысился, связан с тем, что вы теперь играете для э, привычной для себя позиции, потому что раньше у вас не было четкого вот места, где вы играли. Ну, прошлый сезон можно так сказать, что я играл то в защите большую э, часть и были игры такие даже в Анатолии Дмитриевиче, я у меня стал в на эту позицию, которую я сейчас играю. Но дело в том, что не очень так легко перестраиваться. Я понимаю, что каждый футболист должен быть универсальным, да. но все равно как-то привыкаешь, уже чуть-чуть другая работа, как защитника и как полузащитника нападающего. Поэтому тяжело было перестраиваться. Ну сейчас как бы, я чувствую, что я нахожусь в своей тарелке, и мне нравится. Теперь да. игра с и как готовитесь? Какое состояние настроения в команде? Готовимся в обычном режиме. Тренер нам сказал, что чтобы мы не расклеивались всю ту игру, которую мы показали с арсеналом, нужно ее показать в игре с Гаверла, и тогда мы добьемся положительного результата. Хочется верить. Слушайте, в прошлом году у вас был еще один дебют. Вы дебютировали в роли отца. Как вам новая роль? Я в роли отца дебютировал в 2010-м. В 2010-м, да, простите. Ну, как мне очень нравится. Я очень люблю своего сына. Благодарен своей жене. Я очень часто вижу ваших близких на стадионе. Вы не против, чтобы они приходили для вас? Нет? Нет, я только за. Мне нужна их поддержка именно на стадионе. Мне не хватает их поддержки, когда мы едем на выезд. А футбол дома обсуждаете? С папой. Кто для вас главный критик? Папа. Что вам тогда пожелать? Вот в конце разговора что, что вам пожелать? Пожелать, наверное, всей команде нашей наверное, удачи. И чтобы этот сезон сложился намного лучше, чем вражный. Чтобы у наших болельщиков, у наших тренеров, у наших игроков, у наших жен, ну, родных было меньше седых волос после нашей игры. Я цібята я ще добавлю здоров'я і психологической стабильности. Все таки. Я вам благодарна, що прийшли. Поживаємо в руку. Удачі. Спасибо. Спеціально до цього ефіру ми підготували сюжет про новостворену команду Ю-19. Тепер луганські хлопці під керівництвом Юрія Дудника будуть грати у повноцінному чемпіонаті. Першу гру, до речі, вже провели. Тож про майбутні плани та недитячі амбіції. Дивіться далі. Лікар, адміністратор, помічник, головний тренер, 16 польових футболістів та два воротаря. Це новоспечена команда Ю-19. Чемпіонат серед гравців 1993 року народження. І молодше цьогоріч дебютний. Українські футбольні чиновники вирішили піти слідом за старим світом. В Європі є така практика. Раніше нас навіть є в Європі ліга чемпіонів серед Ю-19. Вазможна це потолкнуло наші клуби створити Нашу прем'єр-лігу. Я думаю, что не это главное участие в Лиге Чемпионов. Главное, чтобы ребята имели практику игровую, и которые мальчишки не сумели пробиться в дубль, может, после окончания школы, академии. У них есть шанс шикарный о себе заявить, пробиться на ступеньку выше. Вот как раз в этом чемпионате идет 19. мы пошли по европейскому пути, у нас есть какие-то особенности в нашем чемпионате? Я не знаю. Ну, у нас есть особенности экономические. Создали две группы. Чтобы не было дальних переездов. Хотя на втором этапе эти все переезды будут дальние. На западную Украину, на среднюю, Украину, на центральную. Потому здесь особенностей никаких. Просто я считаю, что конечно, наша группа сильнее. Восточная, все-таки здесь и металлисты, и донецкий металлург, и шахтер, Днепр. Ну, топ команда я считаю, здесь более сильная группа. Это мой взгляд. Дві підгрупи, 28 офіційних ігор. Молоді таланти будуть грати щотижня. Тренери кажуть, щоб гравці були в тонусе. Дуже хороший календар ритмічний. Кожну середу ігра. Все так, устаканено, все соблюдается недельный цикл. Все это есть удобно, допустим. И удобно тренерам команд молодіжних, тренерам первых команд смотреть серед недели. Резерв ближайший, самый младший. Ну и то, что календарь ритмичный, если. У першої команди у Дубля зборна іграє перевідування неділі, то у нас цього перериву немає. Я скажу, для ребят лучше в практику, бить, я думаю, вже невозможно, коли кожну неділю іграєш. Головний тренер новоствореної команди Юрій Дудник. Він багато років працює з підростаючим поколінням. Розказує, майже всі футболісти з Луганського регіону. Кілька четверо приїжджі. Ребята 94-95 годов. Мы на них делаем упор, ставку, потому что они могут быть впоследствии как быть воспитанниками клуба. А есть такой нюанс, что там, к 2015 году должны быть заявки А, там около там, 12 человек воспитанников клуба. Поэтому есть тут вот свои нюансы, потому упор делается на ребят 95 и 94 -го годов. Если говорить насчет, этого нюанса, то вот говорилось э, говорила Сергей Николаевич Вернидубов, он говорит о том, что в принципе очень рано сделали вот эти вот изменения в заявку о своих воспитанниках. Что у нас, возможно, в Премьер-лиге будут играть одни дети, потому что мы не успеем воспитать именно своих игроков. Возможно, 3-4 года ⁇ это маленький срок. Хотя я думаю, что вот нашим топ жаловаться на это нет смысла. У них шикарная инфраструктура развитая, шикарная академия, школы. Ну, якщо поставили ну, такі рамки, що Працювати. Ігор Гусь, директор дитячої юнацької школи зорів, бачає у новій першості багато переваг. Найголовніший плюс це те, що у ребят з'явився ще один шанс доказати щось в житті своєї діло, тому що в, том, в особенності. первенцев мы уже подчеркивали неоднократно. Именно самая главная особенность этого перенса то что это дополнительная ступенька переходная к взрослому футболу. Самое сложное для любого ребенка это вот именно стадия перехода из детского футбола во взрослый. Там в основном и теряется львиная доля талантливых футболистов в переходном периоде. И тяжело например мальчику, которому 16 лет, который закончил нашу академию, попасть сразу в дубль, в котором играют ребята, которым по 21 году. То есть разница 5 лет, но это очень существенно. А так у него более плавный, более мягкий переход, он в Ю19 поиграл, и потом ему стало 19 лет и в 21-летнем 21-летним сверстникам практически, да, в дубль ему уже легче попасть. И вот, собственно говоря, в этом и будем говорить, самая большая польза. І ще один шанс не заграти, а стати самостійними є у юних футболістів. Керманець школи каже, діти живуть у дорослих умовах жодної опіки. З глядацьких місць за недитячими футбольними баталіями будуть слідкувати не тільки друзі, гравців, їх близькі та просто прихильники луганського футболу. Найприскіпливіше за талановитою молоддю будуть слідкувати футбольні агенти. На це є об'єктивні причини. От в цьому етапі 17-19 років знайти звізду. и забрать ее, будем говорить, какой-то клуб, это просто, ну, как вам сказать, это будет находка. Почему? Потому что когда футболист становится, он становится немножко старше, он растет в цене. Вот на этом этапе, когда он еще не очень дорогой футболист по деньгам, да, и больше всего специалисты будут именно перелопачивать футболистов. Я думаю, что все селекционные службы сейчас первым делом вот сюда свои взоры направят. Першу гру молоді та перспективні гравці зорі, до речі, вже провели. Шахтар з Донецька тоді виграв у господарів 1-2. Та головний наставник Луганчан каже, не в результаті справа. В этих іграх от нас требують руководства, за всего не результата, а дати одного, двох, трьох футболістів в молодіжний застав, щоб вони стали допустим, через полгода на ступеньку Вот От как все требування на наше руководство. Він може бути об'єктивний результат, може бути не об'єктивний, може бути куча факторів. Они вроде би. Уже професіонала ні, скаже з контрактам. Ну з я не хочу діяті чергову гру підопічні Юрія Дудніка. Провели і сьогодні про неї розкажемо наступного тижня. А поки, якщо ви любите футбол, ласкаво просимо на ігри команди Зорію 19 юні таланти будуть доводити. Вони варті грати у дорослому футболі. А на цьому все ваших питань та побажання чекаю у соціальних мережах. Будемо підтримувати Луганську зорю у грі проти Говерли біля екранів. А тим, хто поїде на інший бік країни, бажаю тільки позитивних емоцій від мандрівки. Ми зустрінемося рівно за тиждень. У студії була Катерина Ракова. Бережіть себе.